Вот Дмитрий Киселёв, кто? Журналист, знакомый и, наверное, товарищ. Вы с ним часто контактируете? Ну, раз в 20 в жизни мы встречались. 20? Да. А на каком основании вы вывозили шлем за границу? Слушайте, я, я, я был готов передать э, простреленные щиты, шлемы, Беркута, всем журналистам, которые бы захотели. К сожалению, ни один украинский телеканал не захотел э, у меня взять шлем. И... А вот Дмитрий Киселев Это захотел. Это государственное имущество. Ну, он, он был уже выведен из строя, к сожалению. Там была, ну, вам решать, наверное, там была большая... Или вы дыр... так собственноручно списали его? Нет, я уже взял списанный шлем. Списанный? Кто да, вам списанный? дал его? Ну, кто дал, тот и дал. Кто? Согласно закону о действии статусе народного депутата вам я точно отвечать ну, не, могу не отвечать. Тогда до свидания. <свят> до свидания.